крокодил. Старая-престарая сказка. Жил да был крокодил. Он по улицам ходил, папиросы курил, по-турецки говорил. Крокодил, крокодил, крокодилыч. А за ним-то народ и поет, и орет. Вот урод-то урод, что за нос, что за рот? И откуда такое чудовище? Гимназисты за ним, трубочисты за ним. И толкают его, обижают его. И какой-то малыш показал ему шиш. И какой-то барбос укусил его в нос. Нехороший барбос, невоспитанный. Оглянулся крокодил, и барбоса проглотил. Проглотил его вместе с ошейником. Рассердился народ и зовет, и орет. Эй, держите его, довяжите его, выведите скорее в полицию. Он убегает в трамвай, все кричат, ай, ай, ай. И бегом, кувырком, по домам, по углам. Помогите, спасите, помилуйте. Подбежал городовой, что за шум, что за вой. Как ты смеешь тут ходить, по-турецки говорит? Крокодилом тут гулять воспрещается. Воспрещается! Усмехнулся крокодил, и беднягу проглотил. Проглотил с сапогами и с шашками. Все от страха дрожат, все от страха визжат. Лишь один гражданин не визжал, не дрожал. Это доблестный Ваня Васильчиков. Он боец, молодец, он герой удалой. Он без няни гуляет по улицам. Он сказал, ты злодей, пожираешь людей. Так за это мой меч, твою голову с плеч. И взмахнул свои сабли игрушечными. И сказал крокодил, ты меня победил. Не губи меня, Ваня Васильчиков, пожалей ты моих крокодильчиков. Крокодильчики в ниве плескаются, со слезами меня дожидаются. Отпусти меня к деточкам, Ванечка, я зато подарю тебе пряничка. Отвечал ему Ваня Васильчиков, хоть и жаль мне твоих крокодильчиков, но тебя, кровожадную гадину, я сейчас изрублю, как говядину. Мне, обжора, жалеть тебя нечего, много мяса ты съел человечьего. И сказал крокодил, все, что я проглотил, я обратно отдам тебе с радостью. И вот живой городовой явился вниз перед толпой. Утроба крокодила ему не повредила. И дружок в один прыжок из пасти крокодила скот. Ну, от радости плясать, щеки Вани нализать. Трубы затрубили, пушки запалили. Очень рад Петроград, все ликуют и танцуют. Ваню милого целуют, и из каждого двора слышно женского ура. Вся столица украсилась флагами. Спаситель Петрограда от яростного гада, да здравствует Ваня Васильчиков. И дать ему в награду 100 фунтов винограду, 100 фунтов мармеладу, 100 фунтов шоколаду и 1000 порций мороженого. А яростного гада долой из Петрограда, пусть едет к своим крокодильчикам. Он вскочил в аэроплан
полетел как ураган и ни разу назад не оглядывался.